хочу рассказать вам, как поставить язычок пряжки на ремне на место. Вот оно. Не в ту сторону. Что мы делаем? Просто надо протянуть пояс обратно, вывернуть. Протягиваем и тянем. Он вывернут просто в другую сторону. Так, сейчас тут будет немножечко одной рукой неудобно. Видите, надо пропихнуть туда. Вот, все, пошло. Раз. Сейчас покажу, как он встанет. Раз, разворачивается. И вот стало на свое место туда, куда надо. А было наоборот. Вот это с этой стороны. Ребень не работал. Теперь все на своем месте.